посвящается Сергею Есенину. Россия, мать, лишь ты у нас осталась. Стоишь, как рожь голов озолотевших. Но почему же, мать, немало людей и дней одних осиротевших? Ну вот и солнце понесло за сопки промеж гор в ворота. Сейчас бы лодку довесло, да не влезает мой паром в болото. Ночная высь так смотрит на меня, как с того света кого-то потеряю. Глаза блестят с небес и молча ждучи дня глядят, чтоб вдруг их не сорвали. Сорвущий он смеется от души и гордо пьет напитки с табаками. Как круто жить зажженным от звезды, как глупо тухнуть, оставаясь дураками. Привет тебе, Серега! Яркий свет тоннелей темной жизненной дороги. Ты лишь купил билет на 30 лет, чтоб словом смять цветы на босы ноги. Я тоже трогал груди, мял соски, коленем прижимался без опаски, рвал волосы ей, смеялся, плакал от тоски. «Привет Есенину!» — шептали мне березки, и рассказали мне они тогда, как выходил кудрявый ты к опушке, пел песни им, а дуванчик голова золотыми листьями тянулась от макушки. Жизнь твоя не лучшая дорога. Тебя любили и тут же предавали. Ты там в гробу хоть шевельнись немного, тебе березки тут привет передавали. Давай споем с тобою, хулиган. Не ты ли меня в своих поэмах попросил сыграть тебе, как ночью тут и там взгляд юных дам угар твой уносил? Как в думах бытия тебе не спится, сердце, что как камень оловянный, все не дает зубами впиться в свободный кустик конопляный. Как испитая бутылка душа твоя болела. Ты был сыт едой и мерзло пуст, ты был голоден, и вдруг уста запели про холодеющий под сердцем куст. И про то мы миру напоем, что нет никаких преград. Вот вместе мы сидим и пьем, хоть жил и умер ты сотню лет назад. Привязанным к хвосту консервных банок кошки я привяжу еще резинку от трусов. Шучу, шучу. Распиздяй я немножко. Живя с людьми, любить я не готов. Любовь дается, как перо поэту. Вот как захочет, так и будется герою жить. А я захотел написать об этом, так и буду мертвецов любить. Да трудно о себе писать, не спорь я. И на рассказ это вовсе не похоже. Уж лучше написать, как ты, про тополя. Но о себе немного написать могу. Готов? Ну что же. Родился я под вечер в день весенний, когда Москва вовсю сажала розы. Привет тебе из будущего, Сергей Есенин. Младший коллега твой, Тимур Морозов. 27 июля 2011 года, Сахалин.